Влияет, не влияет. Ну, совершенно другие выборы, это потому что и другие кандидаты, и другие выборы, и другие настроения, думаю, сравнивать их бессмысленно. Я сейчас с другом хотел сказать, понимаете, мне кажется, что это главная мера. Вот мы помните, мы все смеялись над антиглобалистами. Я, мы привыкли над ними смеяться. Мы уже 15 лет над ними смеемся. Они приезжают до ВОЗ, их разгоняет полиция. Честно, сам к этому так к там относился, когда смотрел на эти там сто человек, которые там приковывали себя к цепями в разных демонстрациях и так далее. Ну, короче говоря, так фрики такие, знаете, вышли побегали. На самом деле это был показатель очень серьезного процесса. Дело в том, что вызовы глобализации для людей оказались очень тяжелыми. Ведь глобализация – это не только всемирный интернет, и такие вот прелести, как там айфоны, айпэды и так далее. Глобализация, она приводит в том числе и к свободному движению людей, как выяснилось. Да, товаров – это вроде ничего. И капиталов. Капиталов и людей. Ну, людей как-то люди видят предметно, капитал он какой-то эфемерный, все понимают, что там где-то большое зло творится, но неизвестно где. А вот люди, то ли это арабские беженцы в Европе, то ли это мексиканцы в Соединенных Штатах, они двигаются, они приезжают, и они меняют вокруг тебя среду обитания, привычную тебе среду обитания. И там, где была одна культура, появляется другая. Вдруг неизвестно, почему какая-то часть там, города европейского начинает жить по законам шариата. И люди понять это, я их, например, очень они не могут понять, почему это так происходит. И чем они так вот заслужили, что вот они жили, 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 и тут жизнь начала меняться. И им никто не объяснил, почему это так. И надо это или не надо. А только со всех сторон эстеблишмента слилось одно. Ребята, это терпимость, мы будем терпимы. Вот, значит, он вот сделали, хорошо, потерпите это. Это хорошее чувство терпимость. Но тогда объясните людям, почему они должны менять свой уклад жизни. Я, они, например, не понимают. Причем явно не в лучшую сторону, понимаете? Потому что на самом деле они, я мне кажется, на все эти выборы и те, которые были, и те, которые будут, европейские, да, я думаю, что там тоже много чего поменяется, и мы об этом знаем. Так вот, это на самом деле запрос э, к власти, ребят, сделайте, делайте нашу жизнь лучше, не другой. А лучше мы вас избираем для того, чтобы вы заботились о нас. Сейчас в меньшей степени, да, правда востребована, давайте все вместе возьмемся за руки и сделаем свою страну э, вместе хоро красивой и хорошей. Да? Или там кровь, пот и слезы имени э, Черчилля. Нет, это не, не актуально. Сейчас людей выбирают, им делегируют полномочия власти для того, чтобы они делали жизнь. Лучше, я имею в виду не только комфортнее, хотя это тоже да, богаче, там комфортней, удобней. Безопаснее. безопаснее. конечно, да. Все, что происходит сейчас со стороны власти, все действия приводят ровно к обратному. Жизнь не становится безопасней, жизнь не становится лучше. Доходы, я согласен в этом смысле, но к минимум не растут у, простого, у простых людей. Но ну, 12, есть, в Западной Виргинии 12 тысяч долларов на человека в год зарплата. Зарплата, это не пенсия, это не, не пособие, зарплата. Доходы не растут. Возникает совершенно естественный запрос к власти. Ребята, давайте тогда что-то менять пусть приходят другие люди, как минимум вернут нам уклад жизни, как минимум уберут людей, которые с которыми мы никогда не жили и жить не хотим, ну не хотят они жить с ними вместе, ну не хотят, и тогда.